Олька, посмотри, только что недавно было солнце и дождь. Какая у нас красота. Дождь шел, солнце. Мы с Орехой гулять хотели пойти, а там солнце и дождь. Смотри, какие хлопья идут, обалдеть. Красота. Видишь, какие хлопья большие. Заманивает меня, заманивает. Да? У нас сегодня погода прекрасная. Солнце, тепло, птички поют. Мама. Только что прошел снег. Сразу же мгновенно все растаяло. Что, дочь? Друга, сними этот плед. Баги, аккуратно играй. Ты не умеешь же ведь играть-то. Баги. Я не вижу, что я снимаю наугад. Туда нельзя. Багира! Баги! Она за тебя прячется. На ручки возьми ее. Как ты оттуда будешь слезать теперь? Ты что залутаешься, мелко идешь? Она же меня вмяла. Она боится. Она боится, сама нарывается. А потом боится. Собака, комикорцы, вы же кто там, я не помню. Они охранники дома. Мила, Мила, нельзя. Фу, фу. Зараза какая, меня-то снесут. Ведь получишь ногами в голову, больно будет, Багира. Больно будет. Я на корточках сижу. За мелку болею? Я ни за кого не болею. Я не хочу, чтобы они у меня тут дрались, ругались. Все, успокойся. Не гад. Все. Да? О, Локи там все что-то копает. Смотри-ка. Что-то копает в сене-то. Копошун. Копошуня, копошунчик ты мой, копошунька моя, копошунечка моя. Чё, коза от меня пахнет, да? Эти мы хороший, хороший копошун. Что мы хороший, что мы хороший, что мы хороший. А, иди сюда, иди ко мне. Иди сюда, иди, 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 поглажу, поглажу мальчика моего, поглажу. Ай, поглажу, ай, поглажу. Ай, поглажу, поглажу. Ты такой хороший, мой малыш. Хороший ты кусака. Ты кусака, кусака. Кусака ты, кусачкин. Кусачка. Ай, мур, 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 мур. Лапки сложил, да? Ты хочешь, чтобы я тебя погладила, да, Локушка? Ты хочешь, чтобы я тебя погладила? Вот ты мой хороший. Иди сюда. Ой. Вот как ты умеешь, да. Вот как ты умеешь на боку ползать. Ой. Ну, все. Я так не умею, как ты. Папа пошел за Зевсом. Он боится Зевса у нас. Видите? А это у нас Зевс пошел гулять. И вот Локи. Боится его. Локушка, ты чего боишься-то? Это же тоже пес. Что трясется. Ты Зевса боишься? Баги, иди ко мне. Thank you.
Чё, доченька? Пока. А мы пошли, зайка. Тебя охраняют тут вон. Вон у тебя коза, там Зевсик. Все, мы пошли домой, надо прибираться. А ты как-нибудь уж сама слазь. Пусть Милку. Милку говном окидал травой. Ты моя-то, ты красавица, ты моя. Иди снимай ореху. Не садись, сейчас тебя папа снимет. Еще одна такая же Милка, они что, офигели что ли? Господи, какой-то дурдом, что у нас за движение тут? Бромовское движение. Багги, ох, сейчас она тебя насадит на рога-то. Пока предупреждает. Пошли. Я вижу, завалился. Локи, что с тобой происходит? Ты боишься? Тебе страшно? Он почему-то боится. Не знаю, что ты Зевса-то боишься, Лока? Ты что хоть боишься-то? Забрался туда и сидит. Смотрит на Зевсика. Локушка. Локитондра наша. Красавчик ты наш. Папа, а что она так вот делает? Танцует. Такая морда у Локи, я не могу. Интересно, он в телевизор смотрит. Блокбастер. Ага, он боится Зевса. Ну все, отдыхай. Игрушка, да, Локушка? Твоя игрушка, твоя. Локи, все, спрятал свою игрушку. Локи! Я думала, ты поиграешь? Дай игрушку, Локи. Дай игрушку-то. Дай игрушку-то. Дай. Локи, Локи, Локи. Локи. Локи, дай игрушку. Неси сюда. Локи. Локи. Жадина. Жадина. Локи.
Давайте вместе с сеном сходим. Сейчас тебе, говнюшки. А та-та-ра-та-та-та. Лаки-лаки-лаки. Дай сюда. Дай игрушку-то. Дай жадина. Лаки. Ой, Йоси, положи его в коробку, ты сможешь? Вот. Хоть кто-то у нас бревна покорит. Да. Она у нас и газонокосилка. И корилка. Или как там сказать-то правильно? Корилка. Корилка. Милка-корилка. А сейчас кора размоченная. Дождем. Куда ты полезла? Тут холодно, доча. Посмотреть. Одевайся и выходи на улицу. Правда, на улице ветряга. На розу что-то все сдуло, мою розу. У меня здесь роза укрытая лежит. Вот молодец. Домой пришел котик. Шмяк и дома. Милка, ты так сможешь? А эти еще не догадываются, милкодыры-то. Где они тут? Что-то все рядом с нами тут носились, бегали. Ты кошечка, что ли? Поздороваться решила? Иди погуляй немножко, я тебе сейчас водички тепленькой. А вот один. Второй вылез. Вон они все. Да. Так я знаю. Так, ладно, закрывайте дом. Или что? Этот-то постри рыжий, ты туда-сюда, туда-сюда. Стика определиться не может. Персик. Что, там уже ориха одевается? Офигеть. Персик. Милка, завтра тебе устрою салон красоты. Сегодня что-то уже все. Не до него. Коты в рассыпную. Че? Ты как сюда хоть забралась-то, маленькая ты моя? Вот ты это обезьянец. Обалдеть. Всем привет, мы заходим в окна. Пошла, я телефон поставлю на зарядку. Все, яблочко съела. Вкусняшка? Красавица ты наша. На папин телефон можно вот так снимать. Три. Вот так вот. Ух ты. У папы телефон лучше, чем у мамы. Яблочко дали. Она там, кстати, яблоко уронила. Мила, вон тут. Вон внизу яблоко. Вот умничка. Нашла? Нашла. Кушает. Красавица ты наша. Козюлина. Вкусно? Сочное яблочко, да? Сухарик дать? Давай я и дам. Так сейчас я принесу. Милка. Там кот опять тот.
Ага, вон там кот. Пепку ел. Я пузян свой грею. Пузян греешь. На, это яблочки. Мила, на, иди сюда. Милка, сухие. Хочешь, можешь тоже погрызть. Смотри. Чего, яблоки сухие? Да, сухие фрукты. Дайте пирожки. Ага. Сухарики. О, давай это сделаем. Гренки. Дай мне теперь. Еще дать? Да. Попробуй, сломай орехи. Хорошо. Ой, у нас там кошак сидит. Какой? Жорик. Надо было на два, ей большой, наверное, такой, да? Все, хватит. Два маленьких, и все, пусть идет гулять, все на уши. Вкусняхи. Вкусняшки ты наша, ты девчонка ты наша. Все, беги. Ну, я так и забираю. А так? Он и так себе. Привет, Юкон. Вот обезьяна. Нету, нету. Чё просишь? Всё, иди гуляй. Вот, иди гуляй. Ник, вот, даже понюхай. Нету. Не бойся. Брям, языком тебя. Брям-брям. Всё, пошла гулять. Надо было ей здесь тоже. Сильно на батарею не облокачивайся. Надо было ей тут тоже это сделать. Я не на батарее, а на этом. Всё, мы пока не закроем окно, оно так и будет, Орих. Давай ещё постоим. Всё. Пусть гуляет. Сено надо было здесь тоже открыть, чтобы она здесь. А то она с нами тут стоит, а сено не ест. Под окнами стоит, слышит наши голоса и под окнами стоит. Чего? Да, Андрюшка? Синце бы тут подоткрыть. Орих, выходи, все. Давай. Ты на батарею встала? Выходи. Нет, не на батарею. Я на деревяшке. Ариша, ты смотри, все провода сейчас затянешь. Иди. Пока, Лёта!